Вот получается у нас самый пик. Килограмм 900 где-то. Вот так вот. Здесь, короче, простой вариант. Поменять гидрики. 16 штук. Ну, дабы, чтобы не баловаться. Чтобы ты сейчас 8 какие-то, если выбить, ты поменяешь, а 8 твердые. То есть, чтобы потом все не заскучали. Чтобы поднять давление, вот это вот, нужно будет башку, скорее всего, другую поставить, потому что тут распредвалы, получается, распредвалы, один, второй, левый, правый, левый. Вот. Там, скорее всего, в постелях уже выработка, потому что, смотри, я даю газу, масляный насос работает вообще идеально просто. До 3 килограмм набирает. То есть это не в масляном насосе дело. Вот так вот. Короче, есть дорого-богато, есть качественно, ну, в смысле, в плане качественно и просто.